В работу прибыл автомобиль Mazda CX-7 с мотором 2.3 турбо, жалобы на повышенный расход масла, также жалобы на неустойчивую работу двигателя, пропуски в одном из цилиндров. Проведена была диагностика, определили, что система зажигания, система подачи топлива исправна, а не в порядке само железо. Заглянули эндоскопом в камеру сгорания. Во всех цилиндрах обнаружены утечки, и также во всех цилиндрах наблюдаются задиры. Возможно, камера не очень передает, но здесь большие глубокие полосы, следы перекладки поршня. Данный мотор либо делать капитальный ремонт, но в нынешних условиях, при нынешних цене запчастей, принято решение купить контрактный двигатель.